когда тобой расум выберечься, Евроилюшин, ты станешь различным, ко всему, что тебе доводилось слышать, и что еще предстоит услышать. Когда светящий язык бед перестанет волновать тобой ум, и когда ты, постигнув собой истинной, я будешь постоянно пребывать в духовном трансе, ты обретешь божественное сознание. Арджуна сказал: о Кришна, как распознать человека, обладающего этим божественным сознанием, о чем он говорит и как выражает свои мысли, как он сидит и как ходит. Верховный Господь сказал: у Парта, у человеке, который очистил свой ум от всех желаний, берущих начало чувства, и черпает туда удовлетворение только своим бесценным, говорят, что он обладает честным